Олександр Теремко зараз приєднується до нашої розмови. Це віце-президент Лондонської консервативної партії, канцлер інституту економічних досліджень у Лондоні. Пане Олександре, доброго вам вечора! Вітаємо. Доброго вечора, вітаю вас, пане Олександр. Ну якраз новина про е, перші кроки, якраз Кіро Стармера. Ми знаємо, що президент Володимир Зеленський одним з перших поздоровив його з призначенням на прем'єрське крісло «Даунінг Стріт» Тепер в нових руках, але чи залишиться все там по старому? Я маю на увазі порядки, які стосуються якраз українського питання. То так, был разговор, один из первых разговоров между Киастамом и президентом Зеленским. Я думаю, что разговор прошел очень хорошо. Детали разговора, к сожалению, мы не знаем. Но то, что мы точно знаем, это то, что было подтверждено, что все обязательства которые давала консервативная партия и ее премьер-министр руководству Украины, будут выполнены. Ежегодные 3 миллиарда футов, которые Великобритания по договору должна предоставлять Украине, будут предоставляться. Согласованный спектр вооружения будет предоставляться. Если какие-то изменения в этом спектре вооружения и военной техники потребуются, они также будут сделаны. Обучение военнослужащих Украины на базах Великобритании также будет продолжаться. Политическая поддержка Украины, что тоже немаловажно, будет продолжаться в том же ракурсе, как это и было при руководстве консервативной партии. Более того, я достаточно хорошо знаю Дэвида Лами, который сейчас является новым foreign secretary. Это человек из Лондона, это лондонский депутат Лейборовский, очень опытный человек, очень опытный политик. Он начинал еще с. Тони Блэра, он, он юрист, очень серьезный юрист, он закончил Харвард юридическую школу, и он активно участвовал в, в комитете по поддержке Украины, он принимал участие во многих наших мероприятиях, которые проводила консервативная партия и руководство правительства со стороны лейборов. Это это, это, это достатньо большая гарантія того, що э, в политическом аспекті в політичському аспекті э, курс останется прежним. що може викликати сьогодні найбільші дискусії після зміни прем'єр-міністра пан Олександре, Як ви думаєте, саме стосовно України є якісь вектор, які все таки може бути дискусійним? Я вам скажу так, я очень волновался по этому вопросу, когда у нас шли дебаты с партией Реформ. Uh -huh. А партия Реформ все-таки по количеству населения, по количеству голосовавших, заняла третье место. Хотя, конечно, у нас немножко другая система, у нас мажоритарная система выборов, у нас не представительная система выборов, и поэтому победители получают все. Они получили там пять мандатов на сегодняшний день. И Найджел Фараш, к сожалению, прошел. Это партия, которая выступала за ограничение поддержки Украины. Эта партия, в общем-то, критиковала нашу, нашу программу поддержки Украины. Мы с, этим, с, с этими людьми активно боролись, мы сделали заявление правительства по этому поводу. При этом Фараж не изменил своих позиций, он продолжал вести так же сама дискуссию, которая была направлена против поддержки Украины за завершение войны на условиях Российской Федерации фактически. Но на сегодняшний день общество показало, что его позиция, вот эта популистическая позиция, она достойна 5-4 мандатов. Поэтому э, здоровые силы в обществе, которые большинство велик, жителей Великобритании, это 80%, они поддерживают Украину, и у нас нет каких-то разногласий в том, что э, Украина должна победить, освободить свои территории и на этой базе вести переговоры с Россией. Пане Олександро, та цікава особливість якраз тих політиків, які обіймали прем'єрське крісло, починаючи від Бориса Джонсона на момент повномасштабного вторгнення. Далі Сунак. вони намагалися вести себе як друзі не просто України, а як особисті друзі і президента Володимира Зеленського. Тобто, я хочу сказати, що особистісний контакт завжди існував між прем'єром Великої Британії. тобто це не. Був і також Володимиром Зеленським. Чи є зараз у нас сподівання зберегти оцей особистісний контакт? Не просто політичне декларування підтримки українського суверенітету, а особистісний контакт. Розуміння глибинне, чому відбувається те, що відбувається сьогодні в Європі? Я Кіра Стама знаю з, з событий Брексіта. Ми були в, в, в одній коаліції проти Брекситу. И у нас была достаточно большая группа в консервативной партии, которая выступала против Брексита за проведение второго референдума. Я вам могу сказать, что по большей части это человек слова и человек дела. Поэтому те обязательства, которые дал он, он будет выполнять. Какого-то такого личного, душевного контакта, который был между Зеленским и Борисом Джонсоном, это уникальная вещь. Это фактически контакт двух друзей. Друзей мы находим очень редко в жизни. Вот Борис и Джонсон, и Владимир Зеленский, они нашли друг друга. И у них получился очень большой человеческий, глубинный, душевный контакт. И, они, и Борис Джонсон сопереживает судьбу. Владимира Зеленского как друга, а не просто как один руководитель поддерживает другого руководителя в борьбе против понятного и очевидного зла. Я думаю, что таких отношений, конечно, у Кира Стама и Зеленского не будет. Это политик совсем другого формата. Это более бюрократический политик, более сдержанный политик в своих чувствах, эмоциях и так далее. То, что касается Сунака, ну, они с Владимиром Зеленским где-то ровесники. И тоже, в общем-то, Сунок очень близко воспринял вот, вот, судьбу Зеленского, его команды, ситуацию на Украине. И готов был в любую минуту не только помочь какими-то заявлениями, поставкой вооружений, там, но ну и личным участием. Стама будет от будет поставлять вооружение его правительство. Они будут финансировать Украину в полном объеме. Более того, на встрече лидеров НАТО и лидеров «семерки» Стама уже заявил, что он будет убеждать всех, что Украине надо помогать, увеличивать помощь. Но он это будет делать больше бюрократическими методами, чем методом эмоций. Эмоций будет меньше, но поддержка останется та же. Можливо, зовсім інакша історія з боку Франції? Хотіла би ще з вами про це поговорити а саме про передвиборчу кампанію, про певні заяви, зокрема Марін Лепен, про те, що в разі перемоги її партії на парламентських виборах, цілком ймовірно, що Франція скасує дозвіл України бити по території Російської Федерації зброю наданої країнами Європейського Союзу або НАТО, власне Францією. Також це риторика, чому звучить зараз? І Як ви думаєте? Это чудесно, она может в разі перемоги Марин Ле Это политическая риторика и вона она не имеет ничего до, до реальности, потому что решение о применении вооружений и военной техники, а также ответственности за эти решения несет президент страны, президент Франции, в данном случае Мануэль Макрон. Даже если, хотя я глубоко в этом сомневаюсь, у них не у них выборы не в, в отличие от Британии идут в два тура. Если бы, конечно, они были в один тур, то, наверное, Ли бы победила. Но так как это все-таки идет в два тура, то Ли наверное, далеко не победит. Но э, я не хочу быть пророком во французских делах, хотя, конечно, мы за этим очень внимательно наблюдаем. И вы знаете, был серьезный разговор между э, Киастамом и э, президентом Франции. По-моему, это был самый первый разговор с э, двух э, руководителей государства. И... Э, ну, понятно, что президент отвечает за безопасность и за вооруженные силы, и за внешнюю политику. Даже если победила бы, ну, это совершенно невозможно, но, ну, допустим, такой эмпирически взять, что Липен победит, и они сформируют свое правое правительство, она будет отвечать за экономику, за все трудности экономики, за социальную жизнь. За социальный пакет, здравоохранение и прочее, прочее, образование, но она не будет отвечать за вопросы э, войны и мира. Поэтому это останется за Макроном и те обязательства, которые Макрон дал Украине, он будет их выполнять. Поэтому я думаю, что и Британия, и Франция, как две страны, обладающие ядерным оружием в Европе и гарантирующим определенными Европе, и как две основные ключевые страны НАТО, будут всячески поддерживать Украину о том, что надо доносить удары по территории Российской Федерации по территории врага, и эти удары должны быть чувствительными. И они должны распространяться на всю территорию Российской Федерации, а не ограничиваться какими-то там стали, э, там, 300 километров. Угу. Вся территория России ⁇ это территория врага, это территория агрессора. Поэтому э, любая военная цель или цель, которая может быть военной, подлежит уничтожению. Пане Олександр, що цікава ваша думка? Ось ці новини про заяви різних політиків, от у Франції, ми зараз обговорюємо Марін Лепен і також Макрон з приводу: дозволяти чи не дозволяти бити про російські території? Це на вашу думку є якимось маркером для роботи конкретно зі своїм електоратом, чи просто це витримки, які цікавлять нас лише. Як цитати про Україну, от глибинність того, як ставитися до агресії Росії, наприклад, у Франції чи у Великій Британії, вона має таке аж велике значення для того, щоб отримати додаткові голоси? Буквально хвилина. Така от реакція смотрите, я політики, поэтому я займаюся ізученням громадського мені і розумію, що цікаво людям, а що не цікаво. у Великобританії Британії і во Франції. В подавляющем большинстве сложилось, сложилось мнение, что Россия это агрессор, и Украина имеет полное право защищать свою территорию, а мы как демократические страны должны сделать все, чтобы она э, выполнила, э, осуществила свою эту возможность наилучшим образом и победила в этой войне. То, что касается применять и как далеко, и в каких объемах применять данные типы вооружений население не беспокоит. Население беспокоит, будет ли применено ядерное оружие или не будет применено. Будет ли оно применено стратегически или тактически. Вот это беспокоит население. Дальше это вопросы военных и политиков. Как отреагирует на это Россия? Потому что мы когда поставляем свое вооружение, любая страна, которая поставляет свое вооружение, она выдает интюзера, она ответственная за применение и использование вооружения. Я думаю, что европейские политики в своем подавляющем большинстве, тем более во Франции и в Великобритании, они не боялись Путина, а если даже кто-то его опасался, уже давно перестали его опасаться. Это старый больной маразматик, который э, ну, угрожает всему миру и э, который строит себе дворцы в Геленджике и наверняка хочет в этих дворцах красиво э, прожить бесконечно или там вечно, что же, не знаю, какие у него там шизофренические идеи его гложат. Поэтому он никогда никакое ядерное оружие, ни стратегическое, ни тактическое, не применит. Поэтому надо дать возможность Украине полноценно применять то вооружение, которое мы ей поставляем, и более того, поставить вооружение с максимальной дальностью Дякому. поражения. Александр... Это ясно и четко для всех. Спасибі вам. Олександр Теремко був з нами на прямому зв'язку, віце-президент Лондонської консервативної партії. Дякуємо вам за час.